Закрытие квадроцикла, то есть поставка его на сигнализацию. Открытие, следующее, открытый замочек, это его снятие сигнализации. Третье, это у нас автозапуск, работает только при открытом. Вот там стоит blow off. Чтобы отключить кнопочку нажми. Нет, верхнюю. Сейчас, подожди, вот эту кнопочку, да? Вот эту. Ага. Произвожу запуск. А мы еще сверху же красную сняли, вот этот блокиратор. Да. Да. Сергей, у тебя же она? Вот она. Да. Вот эту штучку вот мы сняли. Ее надо заткнуть. Она без нее не заводится? Нет. Она это какая безопасность. Вот. Произвожу запуск. Чтобы его выключить, потому что ключом он не выключится, кнопочка открытия, снятие его с блокировки. Вот. И это у нас кнопочка аларм, то есть он будет визжать. Чтобы его снять, открываем 2 раза его и после этого закрываем.